Добрый день! Сегодня мы вот из такой статичной картинки сделаем вот такое видео. То есть мы будем встраивать видео огня внутрь нашей картинки, там где нарисован камин. И у нас получится такой живой интерьер. Открываем новый проект. Вставляем нашу картинку, она не подготовленная, там ничего не делалось. Просто скачанная со стока картинка. Вот, обрезаем ее так, чтобы изображение растянулось. Обрезаем края автоматически. Дальше, что нам нужно? Нам нужно вот сюда вставить сейчас свободную фигуру. Ну, либо прямоугольник, но прямоугольник, как правило, редко вписывается корректно. Поэтому я лучше сразу нарисую прямоугольную фигуру. Значит, вот наша свободная фигура. По всей длительности добавить слой. И ставим точки. По углам вот здесь раз точка. Так, ну, так плохо видно. Черное на черном. Ну, примерно здесь. Примерно здесь. Ну, где-то здесь. Так, это мы вставили. Теперь, так, мы можем... Сейчас. В принципе, все. Давайте перейдем сейчас в дочерние элементы свободной фигуры. Значит, и здесь мы добавим видео нашего огня внутрь этой нашей свободной фигуры. Тоже обычный огонь, без всяких там примесей, вот, который скачан с бесплатного стока. Так, вставляем его. Вот так это выглядит. Нам нужно его растянуть тоже по родительскому элементу. Для этого мы его сейчас зайдем в редактор, обрежем края автоматически. Вот он у нас обрезался. Так, и в принципе, наверное, здесь скорее всего все. Сейчас я посмотрю. Да, в общем-то все. Наше видео готово. Могу вам показать. Все, камин как настоящий, огонь абсолютно настоящий. Интерьер кажется совершенно живым. Вот, на этом данное видео я заканчиваю. Вот, если вы хотите, чтобы я еще что-то показал, как оживить на картинках, пишите в комментариях. Я постараюсь это выполнить. Всем спасибо за внимание. Всего хорошего. До свидания. До следующих видео.